Как вы думаете, имеет ли моральное право Сооронбай Жээнбеков продолжать оставаться президентом Кыргызской республики? Да, он имеет полное моральное право. И я утром тоже написала пост, что он народный президент, и я поддерживаю президента. И я надеюсь и уверена, что он досидит свой срок, что моральное право он имеет право. Он единственный человек, который сейчас всех объединяет и пытается как бы сохранить вот эту стабильность и легитимность, законность, потому что остальные, не знаю, борются за кресло, и между собойчики уже пошли. Аида, скажите, пожалуйста, почему, как вы думаете, произошли вот эти события 6 октября, из-за чего, в чем главная была причина? Это недовольство выборами, как они проходили, недовольство, вот, как люди заявляют, что были подкупы. Вы как кандидат в депутаты от Биримдика берете партии, на себя моральную ответственность за происходящее? Да, я за моральную ответственность я, конечно, беру, но, например, насчет своих голосов, да, у меня очень чистая совесть, но в любом случае я выставлю свою кандидатуру, потому что я уверена за каждый голос, свой голос, который я заработала, да, и по стране, и в своем округе. Почему вы решили проголосовать именно за Садыра Джапарова? Во-первых, вот легитимным остается лишь президент и парламент. Парламент должен собраться, избрать нового спикера. Я дала свой голос, я очень сильно поддерживаю кандидатуру Амхтыбека Юсуповича, как человека, который соблюдает все нормы законности, все буквы законности. Поэтому мы собрались, и я проголосовала за спикера и за... предлагали Садыра Джапарова на тот момент, мы проголосовали за Садыра Джапарова. Вот сейчас появляется информация, что и Тилек Токтогазиев выдвигает свою кандидатуру. Вы будете его поддерживать или вы не будете поддерживать? Мы, вот сейчас идет вопрос собрания всего заседания Джобалбур Кенеша, готовится заранее, насколько я знаю. И есть кандидатуры нескольких людей, не только Тилека Токтогазиева, но и Садыр Джапаров, Тилек Токтогазиев, еще говорят, выдвинут некоторых политиков. Но я поддержала уже Садыра Джапарова, я за Садыра Джапарова буду отдавать голос. Скажите, пожалуйста, вот сейчас тоже появляется информация, что Садыр Джапаров провел сепаратные переговоры с Жээнбековыми, и сейчас Жээнбекова вместе с Матраимовыми поддерживают Садыра Джапарова. Вы как эту информацию прокомментируете? Нет, я как бы изнутри знаю ситуацию, таких переговоров не было. И все, вы же видите ситуацию, она очень такая острая, спонтанная. И самая главная цель – это сохранение стабильности, законности, законное русло. И вот возникает вопрос, почему именно Садыр Джапаров? Почему очень много кандидатур, но ваши поддерживают только Садыра Джапарова? В чем загвоздка заключается? Ну, потому что он единственный такой популярный, когда выходят люди и поддерживают только его, остальных гонят с площадей, да, там, закидывают баклажками. Тогда почему он так долго сидел? Почему его тогда не оправдали, не поддержали? Ну, вот это же нелогично, если бы он был в сговоре, не знаю, если бы он на сепаратный пошел бы, он бы не сидел, он только вышел и выставил свою кандидатуру. Для меня самое главное, чтобы это был человек, который объединяет очень многих, всех кыргызстанцев. И самое главное сейчас, кто бы ни был, нужно, чтобы законное русло, чтобы парламент вот эту свою миссию доработал с новым спикером и провел выборы. Получается, это незаконно, у него еще судимость погашена. Судимость, когда мы рассматривали, погашена была. Новость пришла, помните, суд его оправдал. А вот насчет Джапарова, это произошло буквально за несколько минут, как его рассмотрели, оправдали. Это вообще еще законно? И выходной день, насколько еще я и выходной знаю. день, он поехал со своими сторонниками на броневике и выбил для себя решение суда. Насколько это вообще законно? Вы признаете вот это решение суда? Не было ли давления на судов? Я не знаю, я вот как бы ситуация так стремительно развивается, я постоянно сижу, отслеживаю, выхожу к людям, пытаюсь организовывать вот помощь городу, да, и я думаю, что нужно изучать и потом дальше давать комментарии.